Всем привет, дорогие друзья, с вами снова канал Steven Games. И сегодня мы будем в подъезде вызывать смеющегося Джека. Для этого нам понадобится листок. На листке написать по-английски Джек. Вот эта вот надпись. Ну, листок уже выстал практически. Так, и положить вот так вот нож. Надо, значит, 3 раза сказать вот эту вот надпись Jack Come to Me 3 раза. Вот. Нет, не читается. Вот. Ну что, сейчас на счет 3, погодите, сейчас мы возьмем. Сразу надо. Ты с нами больше не будешь. Достал. Так, значит, кто берет книгу? Итак, сейчас 3 раза. Сейчас 3 раза говорим. Вот это вот на счет 3. Раз, два, три. Jack, come to me. Jack, come to me. Jack, come to me. Теперь Валя. Пять, 4. Так это ручка. Все, быстрее закрываем подъезд. Надо прятаться. Быстро! Он появился, идиот. Он не любит лимон, наверное. Не знаю. Нам нужно спрятаться. Следи за подъездом. Сначала он стоит около подъезда. Возможно. Давай. Все. Фу. Теперь надо ждать минуту. Минуты 2 хотя бы. Ты снимай подъезд. Да, я знаю. Ты вышел. Он так не делает. Это тебе послышалось. Признак машины. Кот. Ничего не должен. Не должно произойти, кроме... Вот этих вот всяких не должно ничего произойти. Единственное, что может произойти, это надпись появится. Все, никаких звуков не будет. Только по... Езде. Бабушка. Бабушка. Сколько на каком подъезде? А мы в каком вызывали? А, там где 37, да, написано? Где вот? Блин, бабушка действует, а как? Котики. А мы в этом вызывали? Вот в это, которое около штуки, да? Этой? А в том? Пойдем. В том? Не где бабушка вышла, а рядом с ней. Пойдем. Она сюда идет. На. Чего это я? Что это сказали, Миша? Что? Она около Пипец. елки? Горки. Давай. Минута пошла. Да 2 минуты. Погоди, там бабушка, мы не можем туда пойти подъезд. Ой, бубу, ой. Интересно, что там может произойти. Если ничего, значит он с нами дружит, да? Или как там? Да. И главное, заметьте, никого не было. Никто не будет специально откусывать конфету или брать нож или что-то там чилить. Понимаешь? Тут еще солнечно плохо видно. А, вот теперь нормально. Пошли. Пойдем. Где? Куда? А где Миша? Где что? А? Я что сбегался? Ну, ниндзя, блин. Не, он просто гуляет.
А? Ну, он ушел же туда, горки, я думаю, он там еще. Кто? И он тут еще лез. Ты. Сейчас идем вон. Все надо, иначе не Самый на получится. репетицию. Надо очень быстро. Если там ничего не произошло, Он с нами дружит. да. И если что-то произошло, лучше сразу отзывать, сразу. Молись, чтобы что-то произошло. Иначе для подписчиков, Будет тупо. да. Но для нас будет смертельно. А, сюда. А для нас Только другую квартиру. Сам стой, давай. Ты говоришь, что ты ключи забыл. Ты. Откуда ты пришел в дверь, я ключи забыл? Сейчас, погоди. Арсен, ты вперед не бежишь. Вы слышали, друзья, это, наверное, смеющийся Джек. What the fuck? Я слышу, что цель там. Это реально смеющийся Джек. Сюда быстро. Смеющийся Джек. Что там? Там был смеющийся Джек. Там был какой-то мусор, и кто-то ключи. Это не мог быть человек. Это цепь была. Там не было мусорки, ты заметил? Там не было мусорного ведра. Никто не заходил туда. Вот именно. Арсен, где? Пипец. Арсен. Ах, идиот, ну сейчас там что-то понаставит. Арсен, а ты заходил туда? Ты что, ты ходил на тот этаж? Арсен, ты не идешь вперед, ты не идешь вперед. Здравствуйте. Ничего не знаю. Блин. Почему? О, даже видите, ничего не. Может, оно пахнет? Ну, хоть что-то. Сейчас. Что-то не сработало, да? Ладно, пойдем. Погоди. Я так просто не отступлюсь. Джек, come to me, Джек, come to me, Джек, come to me. Не убегать. Джек, how are you? Как спросить, Джек, ты где? Джек, where are you? Да что ты делаешь, идиот? I don't kill me, please. I don't kill me, please. Не убивай меня, пожалуйста. I don't kill me, please. I want to you friends. Уходим. А если они сейчас там уберут нож? Зачем? Мы же его опять призвали. Зачем ты это сделал? Ты Ну, там люди молодец. шли. Молодец. Знаешь, что это значит? Теперь он нас убьет. Как мы его-то звать будем здесь? Нет, там люди шли, они могли взять ножик. Уже все. Давайте теперь вызовем Джека. Молодец. Ну, Джека мы не будем убивать в подъезде. Нет, все, его больше вызывать не будем. Короче, мы поняли, это херня. Ничего не получилось. Все, до свидания. С вами был канал Steven Games.